Я вот что думаю, братья. Значит, мы имеем свою долю на северных рынках, три автосервиса, катал нам отстегивать. Немножко, но жить можно. Никто нас по большому счету не уважает. Не, ну я бы не сказался. Цели нет, не да, развиваемся. Ну, фигня, живем как по Да, подряд. это правильно, Саня. Я тоже об этом думал. Всем шеветки, я вас витаю на канале m Новый видосик на самом ахуительном сервере. По GTA 5 зтей собі! Видите, просто ахуительна погода. Я себе обновився чуть по вещам. Перед началом видоса. Понятное дело, вам обязательно покажу. Двістикі вот які стоять 500-600 э, донатки, штанишки, кофточка, татушечку всю набивку. Короче, ну обновився, поняли? Плюс э, рюкзачок дає 20 кг, вообще темка ідеальна. Що ми сидимо тут на перехрсткі, чим вообще ми сьогодні будемо займатися? Ви, наверное, вже побачили привів. І ззаді мене є казино. Нам потрібно е гроші, тому що ми розуміємо, що е нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші. Я осуждаю всі азартні ігри. Це буде чисто вразлік розліка розлікательному. жанре и стиле мы просто имеем 100 тысяч. Мы сейчас их пидем поменяем, поднимемся, сколько у нас получится фишек. И на эти 100 к мы сыграем. Ва банк пидем, может что-то поднимем, может что-то проиграем. Но в любом случае для вас это будет контент, если вам понравится такие видосик. У меня идея пришла, что следующий видос мы можем снять про конты. Если вам зайдет такой видосик, что я 24 часа буду открывать контейнеры на стейк РП, то пишите комментах, хэштег конты и полетели дальше. Вот, поэтому не затягиваем время, меньше пиздежа, больше дела, слазаем с этого движа и полетели, короче, до казика вкидывать, наши 100 к гривен, долларов, ну, короче, понял, да? Столько меняем на фишечки и просто ебаем их. А, перед началом, да, подпишитесь на канал, поставьте лайкосик этому видосу. У нас есть еще 300 коинов, э, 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 и мы крутанем мне не везет, ну, типа, я подхожу сюда, у меня есть 480 моих фишек, что я проходил квест, и мне, типа, они выпали. Но я еще купляю на э, 100 к Просто вот. 100 тысяч? Это 10 тысяч, нахуй, фишек. Let's go. меня, просто сотка улетела. Вы чувствуете запах, нахуй? Вы чувствуете вот это вот? Чем воняет, сынок? Что? Это кислород, протуха. И ну и он на... Ну давай хотя бы кудась. О. Та-тыш. Да, три семерки, три топора. Let's go. Эм, ваша ставка. 50, максимальная ставка. 5000, минимальная ставка. 50, да? f Выход, сбишь ты ставку. Сбишь ты, конечно. У нас есть 10 тысяч, поэтому я думаю, ну, по 300. Отсосите у тракториста. Отсоси у тракториста. Отсоси у тракториста. Отсоси у тракториста. 300. Отсоси у тракториста! Я готов, ебать, стартнуть. Первый. прокрутый, пацаны. Слива. Бензопила. Шоу я нахуй. Понял. Еще раз, блядь. Еще на 300, пожалуйста, повторите, ебать. Отсосите у тракториста. Отсоси у тракториста. Отсоси у тракториста. Отсоси у тракториста. Отсоси у тракториста! Не почувствовал вкус тракториста. 600 фишек, ни хера себе. Базар, еще на 300, ебать. Еще туда мы женем просто. Нож, нож и нож, блядь. 600 фишек, нихуя. А, воно. А какие комбинации? Слива. Арбуз порезанный. Еще. По 300 поставили, два раза уже по 600 подняли. Понял. Базар 6... Шось... не идет. Я не знаю. М -м. Кто давно за мной наблюдает, все знают, что я не люблю эту движуху. Я стараюсь казики и всякие азартные игры обходить стороной. Двить, а мы э, толком не покрутили вообще ни хера. У нас осталось уже 9800, а было 10400. То есть уже минус 600. Сижу, блядь, за терминаторы. Let's go. У нас 9800 есть. Uh, еще ставочку поднимем. По 300. Я готов. Три семерки. Это прям, наверное, походу овер Я не знаю, сколько тут можно. Понеслась. Понеслась, крутится слива. Тут тоже такая самая. Шо! Там вышня была. Вы же все бачили, там была вышня. А потом, блядь, ця тебя бутылка упала. Последний, последний раз просто кручу тут. Просто последний раз кручу, бо воно насыпает. Понял, все. Автомати йдуть. Йдемо э, далі. У нас є тут, кстати. Вот э, сюди, если пробежаться. 8600 осталось. 8 шаву! Було 9. мінус косарь просто. Може тут автомати щось дадуть? Всі автомати перепробуємо, Просто всі. На десяточку ми крутанем, щоб нормально було. Так, э, ми по 300 ставили. Давайте. Я готов э, увеличить до 400 І 3 семерочки, пожалуйста, нам на базу. Везде э, суперстар. Ааа! Я так понял, что если выпадает две каких-то одинаковых движухи, то типа что-то можно злутать. Еще, пожалуйста. Было 8600, по-моему, да? 8600 было. И что-то должно все равно... Впасть. Опа, два микрофончика золотых, а это уже приятненько. Плюс 800. Еще разочек. Выходим и идем, дивимся, что... Суперстар, я думаю, что... Сту... Суперстар, если выпадет, он золотые. плюс надписи какая-то, у нас что-то должно нам принести. Минус еще косарь 200, у нас остается 7400. Обалдеть. Мы сюда в большой зал еще вернемся. Я хочу... Я хочу вот сюда. Минимум 500. Минимум 500. Ты шо? Братик сидит тут просто кайфует, я понял. Минимум 5к. Да откуда, блять, У меня 7400. Косарь, косарь. 10к. 10к. Ебой. А что так дорого? Ну 500, це, це, блядь, не косарь, не 5, блядь, не 10. Давай. Так, по 500, да? Бля. Е-мое. -йо. Бля, ну я от на красне ставлю. Я ставлю на красне просто. 500 на красне. красный. щось нам щось принесе, 8 секунд очікування, пацани. Просто 8 секунд ожидания. А-я-я. просто бабки улетают просто. Вот. Я поставил просто на красный. Не на якесь определенное В следующий раз я поставлю просто на 21. Это тоже красный. Но чисто на 21 я поставлю его. Давай. Давай. Долго круто, Долго просто крутится. Что делать? Казик, принеси. Красный. Ну чуть-чуть. Это боль. Это боль просто. 6900. 6900 кейсы не дают, а если дают, то ну не так, блин, не хотелось. Бляха. Еще раз. Пофиг. Про. Еще раз. Еще раз на красное. И... Бля, а прикинь на зеро. Просто на зеро. Либо двойное зеро. Это вообще, это... Це... везение должно быть просто выше уровня, я не знаю. Так, 3 секунды. И на опять крутой барабан. Все, Ставок больше нет. Я готов, я готов, я готов, я готов. Давай, давай, подружание, пожалуйста, не подведи. Это просто. Минус 500. Минус еще 500 фишек. Красный. О, кто-то подсил. Ну, красный, да. Красный, блядь, хорошо. Сколько? Сколько мне выиграешь? Плюс косарь. Понял. Базарь. Ще на красный. Если такая пянка, ще на красный 500, пацаны. Мы готовы. Да, я не понял, что за движуха. Я к вообще поставил. Но у него 7, 8, 11, 13, 10. Черный, красный, блядь. Я, я вообще не пойму блядь. Братан, а ты на что поставил? На Понял. Ай, хорошо, красный опять, блядь. Это что, новая система заработка в казику? есть не накручу себя ты Это новость? бля, тут надо было менять. Я прям чувствую, что тут надо было ставить на черный, ебать. Я не знаю, что, но сейчас прям чуечка меня подвела. Я поставил, а потом такие, бляха, муха. Надо было ставить на черный. Что, опять на 11? Ну, а что сделать? Это же твое любимое число? Ну, Let's если оно не выпадает, значит, надо ставить дальше. Понял, база. А на играешь, если не по секрету? 50 тысяч фишек. Нормально, ни хера Это я тут бомжик. Каждый пси дает. Бля. Я знал. Я знал же ж. Так, там 500, там 500. А, не, надо где-то тут... Минимум 10, максимум 500, да? Ну давай, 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 сыграем, родной, давай. Мы вот тут вот сыграем. Бля, 6900 осталось. А тип играя на пол ляма. На пол ляма, да, грає? Давай соточку, давай, давай, давай соточку. Ба. Я не люблю просто ці азартні ігри. Во-первых, те, що вони мене не привлекають. і, во-вторых, те, що вони мене не затягують. Но мені жалко, типа, труд, понял? Бо сотку заработать, ну це, блядь. Чуть-чуть тяжело, блядь. не, брат. Скажи. Бородач. Давай, раздавай. Ага. 17. Бля, 17, сука. Six. Козел. Like Козел, блядь. Достатньо. Достатньо, достаточно, Давай. 17 хватит, у него меньше. Бля. Ничья. 13. 13. Фу, он проебал. Он проебал, блядь. 200 фишечек сюда, нахуй. Отбыли, отбыли, базар. Еще. Брат, я готов, давай. Тусуй, раздавай там, махлюй шаман. Что хочешь? Бабки верни, пожалуйста. Ну, мы сейчас вернули, типа, понял, за цим столом мы сейчас просто вернули бы. Что ты ждашь, блядь? Давай, блядь, раздавай, заебал. 9. Окей. Еще что-то. 19. О, кобила, сразу, так? Не, хватит. Ты что, гонишь, 19 хватает. Они сейчас просто насыпаем мне, блядь, куникость. У него 16. До свидания, дядя, блядь. Просто овер, блядь. Пока. Соточку, соточку ставим дальше. Не, ну народу трохи игра, не, пацаны. Там, там, вот люди бегают, там. Так, 7 секунд. Пока мы тут в плюсе. За цим столом именно сегодня мы в плюсе. 7к, 7к, это минус 3400 у нас на балике Минус 3400 7, окей, базар Еще что-то Еще что-то О, 17 М -м, Не, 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 не 17, думаю, хватит Думаю, у него сейчас будет 13 10, и тут перебор Охуел, блядь, козел Ты что, козел, блядь Давай. 8. Окей. 12. мне нравится, что у него тебя карта like себе дивляться, а потом блядь, и кей переворачивать. Бля, 23. Просто 23, я 40. понял. Базар. что то yes, не идет, last. не? Ебать, тут типы заряжены. Минималка 200к фишек. Охуеть. Максимально 1 миллион фишек. Вот тут вот. Где-то я бродив. Сюда забежал. Сюда повернул. И вот тут вот у вот такая вот движуха. Да ебать его в голову. Я сейчас... Него... Так, вот тут система прикольна, но. А куда? Что большим-то? Пока оно показывает, типа, кто понял, их впереди шестерка, я так понимаю. Шестый самый первый. Но потом единица вырывается просто вперед. Шторм, да? Шторм первый. Окей. А, что, как ставить? Открытый. Uh -huh. Картель Иска Шторм. Збільшити ставку. Косарь. Нет, давайте с 500 начнем. ты ставку. Гоу. Бо, типа, вна там шестерка ишла, шла, понял? А потом, блядь, типа, единица вырвалась. Поэтому... Сейчас шестерка опять да? И дивите, идея просто не единица, просто делая вот так. Просто единица делая всех. Хорош. Так, у меня 500. Шторм. Шестерка на втором месте, кстати. Шестерка на втором месте. Бля, а мне засчитая? <laughs> засчитая, я просто ставку сделаю и просто вышел оттуда нахуй. Бля, шторм. Две пятерка просто ебет. А что произошло? Так. В 500. Сделал ставочку на своем компьютере. 5000 осталось, пацаны. Ждем. Надо, надо. Ну что, минус, минус 5 400. Плюс вообще, ну, блядь, я там охуел степовики и по 200к оставлять. Шторм, блядь, какого хера? Да вот четверка просто. Нагибатор. Просто четверка нагибатор. Максималочка. Вот, сюда седаем. 500. Открываем бабину пенсию, блядь. Просто накидываем. Да шо мелочиться, пацаны? 500 его. На красный. А вин на зеро ставил. Он поставил на зеро, на двойное зеро и на красное. Нихрена <гас> себе. И на красное 4. Не, это единица. Я чисто на красное поставил. Бля, братик, не теряю возможности, да, типа заработать. Но тут, чтобы сорвать кучу, я не знаю, тоже надо нормально так присадить. Что там, родной, насколько уже поднял? Не, не разговариваю. Бля, хорошо. Красный там прям принес. Пойдем туда, где подороже играть, может, что-то поднимем, планочку такую, чтобы прям овер было. Я же говорю, если вам понравится таки данный видеоролик, где я там что-то пробую, да то что-то испытываю, проверяю, короче, понял, то следующий видос Именно такие с проверкой, если вы напишете много комментариев, именно хэштег конты, я сделаю вам видосик, где я буду открывать э, конты. Я проверю. Точнее, я узнаю де, яке расписание по контам. И на каждый конт я буду залетать. И просто взрывать нахуй там всю движуху. И це, блять. Охуеть опять красное. Опа! Мы идем. А тут черный будет. Мы не будем испытывать судьбу. Хотя. И. красне, блять. Красно, нахуй. Пошла ты нахуй. Копило. Ого, о, це я нихуя разогнался, бл. Косарик. О, жолтый фишечка тут. Красивенько. Краса. Девять. Семь. В ожидании. Давай, раздашь это. Two. Прикольно, ебать. 11. 11. да? Карту мне покажи, пожалуйста. Would you like Конечно. 18. 18, 18. сука. Что? Не, 19. 19, так я оставлю. 9, 11. 11. Порибор. Штец. Не, like nee, спасибо. Мы на 19 остановимся. 15. 15. Перебор. Хорошо. Dealer is bust. Хорошо. Плюсик. Еще косарь. Можем не по косарю вызывать, они поймут всю систему пока. Тут надо сидеть. Не забывайте, что это все в развлекательных целях. Не надо это повторять. Всем занимаются профессионалы, ёпта. Десяточка, да? Я готов. Рука чуха. Бля, 19. Да что ж ты делаешь со мной, ты, кучерява? Like не, не надо, не надо. Не надо. Не, не подседай нахуй до меня. О, кудрявый там 19 просрал? There. Ага, 19-19, окей. Еще, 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 еще. 17. Huh? Еще. 19. О, тут Делать можно, тут можно... ТП, нахуй. Что в ней? 13. 20, 12. сука, блядь. Ну ты кобыла, что ли? Еще на полторушечку и просто потом увеличим до 2. Двух, до 2 к увеличим. Ааа, 28 на 26. Дика какого хера, если в дилер тоже проиграл, ебать, не? Он мне кажется, это движуха. Двушечка, братва. Ставлю Два куска. Це вже 20 тысяч доларів, бляд. <laughs> блядь. Уху! Повеселимся! Бля. Ми просто дійшли до піка, В один момент до о, почти вернули свій балик. У нас в початку балик був 10 з копейками. Ми вернули його просто слили до там 5, по моєму І вернули до 9 половиною. 14. Окей, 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 окей. Да, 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 давай еще одну. 20. О, блядь, вот так. Лучше. Просто. Да, не, спасибо. Ну да, оставь себе. Бушечка сейчас. Мы, если ставим 2, то мы выиграем сейчас 4. Блядь, ну и тоже 20. Я просто в ахере. Я просто в ахере. Я такие уже губу так, короче, раскатал. Он отказал. Ничья. Спасибо, конечно. Давай, давай, давай. <соцентричный> Прикол. Не, больше не надо. Мы остановимся на, на тем, что есть. 12, да? 20, блять. Вот это шо, кобыла тишо. Да, сейчас ставим полторы. Не, ставим, давайте. Э, знаете как? Да, так. красное. И. Следующий прокрут, наверное, мы поставим, блять. Не, еще на 2 мы поставим на черные. Все. Слушай, а тут везде минимум 500? Не-не-не, там другие залы есть еще. Алло, Алло. Да, ты же тут везде минимум 500? Не, побегай вообще по залам, там есть меньше. Мы тебя хуел им нахуй, Ебать, тип не бачу там, да блядь. Там не бачу ставки, блядь, по 20 тысяч, нахуй, или по 200 блядь. Салам Красно, черно, красно, черно, красно, черно. Черно. 4К. 4К, пацаны. Просто. Под... Бля. 2К сюда. И и 2... Я, не я уже заебался на воду. 2К туда, 2К туда, пацаны. Это просто. 2-1 раз. Поехали. Сейчас либо Випаде зеро. що це, блядь, ну це я не знаю, який процент вероятності. що він може випасти. Зеро, либо двойная зеро. Либо я просто вернув свої 4К. і все. Хто знає, як можна в казике заработать, пожалуйста. В коментарях. Я би охуел. Я би охуел, если сейчас зеро випало. Хорошо. Сейчас красне выпало, да? Давайте уменьшим, о, до косаря сюда и сюда двушечку. И косарь, просто косарь, мы бахнем на якесь определене число, пацаны. На 21 красное, блять. Вот так вот. Ви понимаете, просто если випаде 21 красное, это буде просто овер Це буде просто, блядь. Можна було ще поставить. От... Именно той ряд, той ряд или той ряд, например, то с э, единицы по 12, с, с 2 до 12, с 3 до 12, типа понял, с 19 до 36, с 1 до 18, типа вот такую вот движуху нам падает черная. Черная мы касать, да вроде посало. По-моему, полторушку посало. 4 опять вернул. А Хорошо, тут э, с 1 до 18 косарь. 19 до 36. На черное, на красное. А, максимально 3 ставки. Если падая, пацаны, падая, например. А что падает? В любом случае я что-то заберу. Ебать, я думал, зеро будет. Я думал, зеро будет. Так, у нас трешечка есть, да? Бля. Трешку, просто трешку. Мы закачиваем цей балаган. А... Курва, куда? Кейтс, красно-черный, красно-черный, быстро. Все, трешечка улетела. Жинка сказала на красный. Трешечка, 30 тысяч долларов, сука, на красный. Крутый барабан, блядь. Пан, либо пропав. Ух. Ты, конечно, сильно. Мы так проебали 7 тысяч, блядь, фишек, поэтому, ну, трешка, это уже нас прям вообще не спасает. Поэтому, если тут сейчас, это прям плюс 6к, поняли? Плюс 6000 сейчас будет фишек. Если сейчас будет красная. Но у меня 6 такие в голове, что. Может быть, может быть, чорне. Я не знаю. Я, я прочитал нахуй эту игру просто. Я просто прочитав эту игру, пацаны. Все. 80 фишек осталось, блядь. Спасибо, до свидания, блядь. просто минус. Как всегда, Казик оказался в плюсе, Вовка оказался без трусов. Автор сценария и режиссер Фрэнк Дарабанд. Продюсеры Дэвид Валц, Фрэнк Дарабанд. Фильм снят по роману Стивена Кинга. Оператор Дэвид Таттерсол. Плюс я же варю, не забывайте вводить промик мрс 21 Ви залутаєте. Його надо, кстати, во-первых, ввести до 3 уровня. Ви заходите, если не знаете, який у вас уровень, заходите. Персонаж, э, статистика, і вот 3 ячеечка, рівень вас показує. У мене, например, вот 4, скоро вот 5-й. Бо я залутаю еще один пайдайчик. Пайдайчик у мене буде через сколько там? Основний через 29 минут і у мене буде 5 уровень. В правом верхнем углу прописуєте тут. МРС-21 и вводите просто получаете 50к и випочку. Это после третьего уровня. Ну а так как у нас на балике сейчас есть 800 коинов, мы откроем два кейса. Два кейса, может нам что сейчас и выпадет. Let's go. Если крутить и идти вот прям по такой, то хочется, блядь, что-то вытащить. Чуть ли не каждый видос, да, это уже третий видос на свой ход, что э, я открываю для вас один, два, три кейса, типа дальше резко была, но Обідно, обідно. Но контент є контент, поэтому від цього нікуди не діться. Відос виходить великий познавательний, Диви, фіолетове просто все пролітає. Про... Я просто, воно нахуй. Коли іменно мої коїни, блядь, воно ніхуя не дає. Воно нічого не дає. Ну дай хоча б якесь там, я не знаю. Шо та? <рисква> Бля, ну це жорстко просто. Остановись на Мерседесі, курва! На нахуя цей мотоцикл, блядь? Ну я його зараз продам, типу, понял, і все. И що, шо? У мене буде 168, і я нічого не зможу зробити. Тим більше я коїни тут забрав старого. О, цього, блядь Ака, я тоже забрав, поэтому. Предмети, у мене тут от є, типа за 100 коїнів його можна продать. Та продать, продать, продать за 100 коїнів. Заходимо ще в кейси. Крутить. Я не знаю, що тут. Тут э, можно выпасть 5000 коинов, машины э, 2500 коинов, а мне выпадает какая-то херня, хотя спереди был, блядь, да, я открываю кейс э, за 100 коинов, получаю 75, М -м -м -м, класс, 50 коинов, прикол, открываю за 100, получаю 50, это даже еще хуже получается. Ай, прикол. Ай, прикол вообще. Вот это меня нагибают, конечно, эти кейсы. Ну, на фиолетовом, в принципе, можно было и остановиться, блядь, как бы. Окей. Цей кейс нас не отпускает. Да, блядь, тут столько машин, тут столько всего, там, лям, 5, 5 тысяч коинов, машинки охренительные. Мне падает семь с половиной. Вы серьезно, блядь? За 100 коинов. Чи наси, бать. <с> я ваху. Мінус 800 доната. Те, що, блять, бачите, я приодівся, там, типа, татухи набив, купив собі рюкзачок там, за тисячу з копейками, коротше. Ну, Плюс-мінус я зробив собі новий сет, в якому я бігаю. А, нової машини в мене немає. Я туслив на баліки, ви бачите, у мене 366 тисяч. Це іменно. Що я вже з бізака сняв. Коротше, все, що в мене залишилось. я хочу купити собі якусь фуру і на неї, коротше, поформити, і вся оця движуха. Плюс. О просрали, блядь, 100к. 100к просрали, это вообще жопа. И минус 800к, 800 доната. И нам ничего не выпало. Всем дякую за перегляд. Подписывайтесь на канал, ставьте лайкосы, пишите в комментах, давай конты. Я следующий видос, там через видос, возможно, я сниму вам именно открытие всех контейнеров, которые есть на стейк РП. Ну и вводьте мій промокод мрс 21 который на старте вам даст сохранительные бонусы. Спасибо за просмотр. Пока.